Одно из посольств стран НАТО берет на себя такие обязательства дополнительные, как контактные посольства по вопросам НАТО. Это, конечно, не связано ни с какой там, интеграцией. Это просто посольство, которое будет способствовать информационному, скажем, ну, процессу, дискуссиям, визитам, предоставить информацию как больше возможно, участвуют в этом процессе. И если будет интерес, конечно, мы сможем и с радостью поделимся своим опытом, как мы прошли этот путь, как мы пришли к, скажем, своим выборам, почему нам нужна интегра интеграция с, с НАТО. И, конечно, не, буд не будем навязывать никакого мнения или, или там, скажем, заниматься пропагандой, но будем действительно действовать открыто. И я думаю, что это будет полезно. Так что посольство литовское будет открыто не только по вопросам, которые мы уже привыкли обсуждать, но это также по вопросам организации НАТО, в частности.